Полі зору сьогоднішнього випуску нашої програми є робота комунального підприємства Аварійно-рятувальна мобільна служба рятування на воді. У своїй діяльності його фахівці керуються такими основними напрямками, як безпосереднє рятування життя людей та проведення профілактичних заходів. Служба спасіння на воді створена у 2001 році рішенням сесії Криворозького міського совету. Состав служби включає 33 людини. структурное подразделение, три спасательных станции, которые расположены в городе Кривой Рог и в Криворожском районе это поселок Кудашева. Станция находится одна в парке Правды, центрально-городской район, зона ответственности, центрально-городской район, Ингулецкий, Долгинцевский и Дзержинский районы. Станция 2, которая расположена на Крессовском водохранилище, зона ответственности Терновской, Жовтневый и, Ингулецкий, и Терновской район. И станция номер три расположена в Кудашево, зоны ответственности Карачиновское водохранилище и Криворожский район. Задачи возложены на службу, определены решением сессии и включает себя. Это своевременное реагирование на все чрезвычайные ситуации, которые возникают на воде, оказание первой помощи людям, терпящим бедствия, а также работа в плане профилактики, в учебных заведениях школьники, студенты, а также любители зимней рыбалки и люди, отдыхающие на водоемах города Кривой Рог. Кроме этого, заключены договора на обслуживание Пятихатского, Софиевского, Криворожского и Широковского районов. С этими районами мы работаем на хозасчетных условиях. В случае возникновения там чрезвычайных ситуаций, так как служб таких больше в, этих, в этом регионе нет, мы выезжаем и оказываем соответствующие работы по заявкам руководителей администрации этих районов. В своем составе, как я уже сказал, служба включает 33 человека. Это 15 водолазов, которые прошли обучение в специализированных учебных заведениях, имеют серьезный опыт работы на водных объектах. Служба э, обеспечена всем необходимым э, материальными средствами. Имеется два автомобиля. Это автомобиль э, УАЗ в повышенной проходимости, который дает возможность добираться до любого в принципе, участка местности. Автомобиль Соболь. Э, имеются плавсредства, такие как э, катера Прогресс, две единицы, оборудованные моторами Меркурий и Пурсун. Кроме этого, надувные лодки для выхода на воду. Также все водолазы имеют личные комплекты оборудования для работы как в зимних, так и в летних условиях. Акваланги, гидрокостюмы, ласты, маски, то есть весь инвентарь, который у нас предусмотрен по табелю оснащения. Прихильникам зимової риболовлі наразі треба бути вкрай уважними та обережними, адже коли температура повітря вже більше тижня знаходиться на плюсовій позначці, крига на водоймощах стала нестійкою. Про що свідчать випадки провалів рибалок під кригу. Сьогодні ми з вами виїхали на водойоми, які розположені в Зіржинському районі. Це три водойоми каскад таких водних об'єктів. Как правило, на этом водоеме, который находится за моей спиной, чаще всего происходят случаи, когда люди попадают э, в беду. Такой случай здесь был 7 лет назад, когда э, спасали людей, и тогда группа глухонемых ребят вышла на лед, начали тонуть, прибывшие на место спасатели спасли всех до единого, люди остались живы. В позапрошлом году на этом водоеме в летний период нами пришлось доставать как утопших, так и людей, которые тонули, вовремя была оказана помощь. В настоящий момент температура воздуха поднялась и в течение 10 дней держится выше плюсовой отметки. Соответственно, тот лед, который был еще 10 дней назад, а толщина льда составляла 35-30 сантиметров, и он был безопасным. На сегодняшний день лед становится опасным. Только в воскресенье два человека были спасены нашими сотрудниками нашего предприятия. Один в районе Кудашева и второй в районе Парка Правды. Благо то, что, в общем-то, произошло это все недалеко от места нахождения наших спасателей. Людям была вовремя оказана э, первая помощь, люди были вытащены на берег, оказана первая медицинская помощь и отправлены домой. Скорая помощь в данном случае не понадобилась. Структура льда стала такая, что э, лед при толщине 15-20 сантиметров имеет э, очень слабую прочность. Появилась трубчатость, вы как видите сейчас на картинке, лед почернел, а это признак того, что лед в настоящий момент является очень опасным. Но, тем не менее, любители зимней рыбалки непрерывно используют каждый день, чтобы выйти на лед и поймать рыбешку. Этот ставок еще отличается тем, что здесь идет промывка мотыля. Люди выходят на лед, пробивают майны и путем доставания ила достают мотыль, потом дальше его продают или используют для зимней рыбалки. На сегодняшний день к счастью, у нас на территории как города Криворога, так и Криворожского района не было ни одного случая гибели людей на водных объектах. Были случаи провала, были случаи спасения. Таких случаев было семь, когда силами нашего предприятия, а также силами пожарных частей, которые расположены в городе, которые выполняют также функцию спасателей, был спасен человек в Терновском районе, были выезды в район водоема станции Раковатой, где человек провалился, но самостоятельно выбрался на поверхность льда и добрался до берега. Те случаи, о которых я уже говорил, буквально прошли воскресенье. Единственное, что был случай, когда э, жители Кривого Рога, выехав в район Мишуриного Рога, это уже под Кременчугом, э, к сожалению, два человека там погибло. Больше таких случаев, на которые приходилось нам реагировать, к счастью, в этом э, зимнем сезоне не случалось. Збираючись на рибалку, необхідно подбати і про засоби рятування на воді. До того ж, лунки слід робити на безпечній відстані одна від одної. Особлива увага дорослих повинна бути прикута до розваг дітей, передусім тих, хто мешкає поблизу водоймищ. А взагалі, при теперішніх погодних умовах, виходити на кригу будь-кому дуже небезпечно. Пользуя випадком хотілося б звернутися до людям, які очень люблять зимню рибалку. Сейчас не тот период, когда нужно выходить для того, чтобы рыбачить. Любой ваш неверный шаг, любое неправильное движение может привести к тому, что в вашей семье придет горе, и вместо того, чтобы принести домой, так сказать, улов, вы можете приехать домой в состоянии, когда вы уже будете не дышать. Поэтому воздержитесь от выхода на лед. Придет время мороза, если оно такое будет, можно будет выходить. І тоді дари а зараз це очень опасно для жизни. Сьогодні усім прихильникам зимової рибалки слід пам'ятати і про відлигу, і про інші обставини, та не піддавати своє життя небезпеці. У зв'язку з введенням в дію нового законодавства про зайнятість фахівці все більше уваги приділяють послугам для роботодавців. Посилюється роль соціального партнерства в реалізації державної політики зайнятості. Завдяки заходам, проведеним в минулому році безпосередньо середній пошук роботи в нашому місті став одним з найкоротших в нашій області. І навіть порівняно з містом Дніпропетровським, в середньому клієнт, який звертається до міської служби зайнятості, майже вдвічі швидше знаходить інше місце роботи в середньому за 60 календарних днів. Тоді, як в Дніпропетровськ, наприклад, і в середньому по області пошук роботи тривалість складає більше 120-130 днів. Для підвищення конкурентоздатності безробітних на ринку праці міською службою зайнятості була організована професійна перепідготовка та підвищення кваліфікації людей, що шукають роботу. Перенавчання здійснювалось за 27 професіями та 11 напрямками підвищення кваліфікації. Цією нагодою скористалося більше ніж півтори тисячі осіб. 217 криворіжців, старших за 45 років, яким важко знайти роботу, отримали ваучери на навчання за новою професією. Говорилося на засіданні і про людей передпенсійного віку та надання допомоги допомоги їм з боку роботодавців. Законом передбачено, що не тільки особа може звернутися за призначенням пенсії до органів пенсійного фонду, але і представник кадрової служби підприємства. Законодавством передбачено, що, по-перше, особа, яка досягає пенсійного віку, звертається в першу чергу до роботодавця, для того, щоб він надав. Допомогу в оформленні документів для призначення пенсії і ці всі обов'язки покладаються на відповідальну особу кадрової служби, тобто на відповідальну особу підприємства. Служба зайнятості бере активну участь у міських заходах щодо вирішення проблеми легалізації трудових відносин у сфері підприємництва. Протягом минулого року службою було зареєстровано 7 тисяч договорів між роботодавцем та фізичною особою, тобто 7 тисяч городян знайшли своє місце роботи, отримали зарплату, соціальні гарантії та впевненість у майбутньому.